говорит Москва. Вознаменование победоносного завершения Великой Отечественной войны советского народа установить, что 9 мая является днем всенародного торжества, праздником победы. Сердце словно опалило, седина в висках. Прошлое рекой уплыло, но душа в слезах. В бой за родину солдаты шли за шагом шаг, верили в победу свято, не сломил их враг. Стон стоял по всей России, голод, пытки, страх. Смерть косой людей косила в селах, городах. Отступали в 41-м с ужасом в груди. Автоматы, танки, где вы? С чем же в бой идти? Погибали в мясорубке, фрицы шли стеной, но не знали немцы наших, ждал их страшный бой. За березы и пригорки, за родимый Дон, за Кавказ, Кубань и Волгу, за Великий Дон. Всем солдатам воевавшим низкий наш поклон, по солдатам в битве павшим колокольный звон. Парадными колоннами идут вечно живые участники войны. И пусть ежегодно летят в праздничное небо воздушные шары, как майский салют в честь наших отцов, дедов и прадедов. Память о ветеранах, ушедших от нас, не должна предаваться забвению. Вглядитесь в их лица, запомните их имена. Это им мы обязаны жизнью. Это они подарили мир. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.